Росі компанія Думай Смута Бренд знову нова зіркова колаборація з дуже, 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 дуже харизматичним веселом із запальним Амадовим лописом. Тому сьогодні випуск буде особливим і в стилі Амореками.

ароматы не только для мужчин, но и для женщин. Я этот момент боялся, мы себе не представляем. Такое дело выходить на сцену, петь вас радовать, а другое дело создать для вас перфум. Знаете, я хотел сделать очень что-то такое уникальное, потому что вы прекрасно знаете, то, что мы делаем, мы делаем всегда с любовью. А любовь – это амор. И хотела, чтобы Украина э, не только танцевала под хит амор, чтобы не только увидели прекрасный клип, который сняла Елена и всю прекрасную команду на песню «Амор», но хотелось э, наполнить э, Pregrasmo strano luvovio sto i panimali sto cocaia ma è sapa luvovio e sapa amor e l'amor tiene olor guardiamo spasiva verso tre gitro sesto vinprisci si voglia perderci la cena niski va fracom spasiva verso suve la música sube la temperatura bailando mi gente con ritmo caliente sube la musica sube la temperatura io quiero bailar Su música, sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente. Amor, я нарешті речі вітаю, вітаю тебе. Спасибо большое за поддержку, что ти пришла вообще. Смотря твой график, я вообще не понимал. Я не могла не пройти, завдяки Юнайс Мультибренд. Чи можна сказати, що ти здійснив свою мрію? Була в тебе така мрія в дитинстві створити власні духи? с детства мечтал создавать свой собственный аромат. Я обожал и любил химию. Я что-то всегда пытался смешать. Я, верял, я, всегда брал все мамы не духи, папы не духи и Смешали. Я говорю, тут чего-то не хватает, тут чего-то не хватает. А тут, знаете, один прекрасный вечером я вот сижу дома, я понимаю, что мы выпускаем песню Амор, клип Амор, и хотела сделать так, чтобы они не просто танцевать и видеть, как это все... Э, чтобы они еще понимали, что кохани не мая сапа. Потому что мало кто знает, все знают, что меня зовут Амадор, но мало кто знает, что Амадор э, по-испански это влюбленный. Я не знаю. Но потому что я знаю, Амадор влюбленный, знаешь, что кохание мое запах, любовь мое запах. И вот я презентую. Спасибо большое Юнайс Мультибрендс nice за то, что поверили в меня, что дали возможно полностью творит, Они полностью сказали, что хочешь, что и будет. то Юнайс Мультибрендс делает все возможное для того, чтобы мы были красивыми, хорошо пахли. Да. И, конечно, это как настоящая кухня красивая, как твоя программа, понимаешь? Благодаря Юнайс Мультибрендс, nice благодаря всем вам, нашей команде, настоящая любовь нужно понюхать. И сегодня Жова дня, вся Україна услужить, що такое аморміо або кохання має запах. Що скажу, що сьогодні буде на презентації, ви особливо приготували? Як ви готували за цим? Тому що э, твій друг написав, що в Фейсбуці я встигла прочитати, що це як до сольного концерту підготовка. Хотіла, щоб ви та то прасник для своїх, для своїх друзів, для мас-медія для всіх наших коллег. Поэтому тут така тусовка. Так, э, да, тусовка своя. Ну, найголовніше, без пафос. за не предужденно, что ты типа, все пришли, знаете, губы надули, а ну-ка. Нифига, друзья, пришли, потому что все для вас. Отдыхай, гуляй и чувствуем запах любви. я Создал они невероятные. Почему я говорю он создал? Потому что у меня была личная честь вместе с ним отправиться на завод в Стамбул, на завод фотокосметик, где нас принимал Югу Патеджи, и, конечно же, с его помощью создавались эти уникальные ароматы. Вы знаете, у меня был уже до этого опыт создания ароматов с другими звездами, но того подхода, который был у Амадора, честно, я не видела ни у кого. Ülkesine ürün satıyorum ama öyle bir enerji aldım ki yaptığım şimdiye kadar en iyi projelerden biri o enerjinin uçucu bu parfümler. Yakup Atıcı, Hazayn Fon Kozmetik, Glavnik Parfümen. Böyle <laughs> 35 yıl занимаюсь parfümüm. Никогда не получил такую энергию. Я считаю, что это самая удачная композиция в моей жизни. ты только еще на зашел. Я к тебе взагалі вечерка? А ты, я так понимаю, пришел пришел проверять своих друзей. Конечно же, классная атмосфера и классные люди пришли, молодые, уже пахнущие. Счастливый Амадор. Я пришел его поддержать, потому что я счастлив, что мои друзья добились своей мечты. Я ведь тоже мечтал о своем парфюме, но я еще не добился. Это у меня мечта впереди. А, а ну просто forever впереди планеты всей. It makes me fight Розпаковка косметики Юнайс мультабрат, да. яку тобі подарувала. Да. Розкажи чесно, які в тебе враження, можливо, що сподобалось, і в собі косметичку все ж таки поставила. Ви знаєте, несмотря на то, что это был подарок, я сделала чесний обзор, э, дабы не бути. Вот э, Юнайс, а также помада. Вас. Да, да, я э, Я не помню оттенок, но это блеск для губ такой вот немножко удлиненный, э, тюбик, он с глиттером, очень приятный и достаточно стойкий, несмотря на то, что это блеск и сегодня я ем, пью, он у меня все еще на губах. <связь> а, а вообще мне очень понравились стойкие помады, бесподобные. У меня три оттенка: и красный, это такая фуксия и очень такой вот благородный. Э, такая вот пыльная роза. Также мне очень понравился тональный крем. Я не вспомню оттенок, а также э э э в стекле с дозатором. Я воспринимаю жизнь посредством вот э, визуального восприятия. И вот флакончик могу описать. Классный, плотный, очень э хорошо лежит, вот долго лежит. И очень понравился

Дякую. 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 Дуже приємно, тому що е, ви запалюєте такою енергетикою. Я не знаю, у мене особисто стояти на місці не вдається. Я переживав дуже сильно, тому що презентацію ми готували досить швидко за короткий термін. Що ми встигнути до нового року? А, і для мене було важливо почати перші акорди з першого номеру, який ми відкривали презентацію. І тоді я видихнув все в порядку. Світло працює звукорежисер на місці. y Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente con ritmo caliente. Sube la música, sube la temperatura, yo quiero bailar mi música. Чем, чем, было не не до? друзья наступает мое самое любимое время волшебное когда мечты сбываются у модора мечта сбылась он выпустил сегодня свой парфюм. а я желаю нашей украине мира хорошего запаха хорошей любви обнимайтесь целуйтесь и знайте, что все будет хорошо ваш дима Калиденко. с наступающим новым годом Ти з Бог Христовим наступаючим. Такая ваша довіка буде благополуччя, мир, яка гарно пахне, завдяки амор і міо. Ми, звичайно, хочете побажати нашим дівчатам, красивим, жінкам українським, бути ще більш впевненішими, розкутими, запальними, тому що ви цього достойні. А чоловікам бути справжніми мужчинами, таким надійним плечем, спиною для наших чарівних дівчат. Дорогі! мои девушки, мои мальчики, дорогие украинцы, я хочу э, поздравить вас с наступающим Новым Годом, с Рождеством. Будьте счастливы, улыбайтесь. Хайп, жизнь будет как настоящий бразильский карнавал, Ярко, феерично, весело и, конечно, наполнена любовью. Кухня Красы, Юнайс, мультибренд, все наши Юнай Фэмили. Поздравляем с Новым Годом!